Вот моя дорогая, какая ты красивая меня. Я ж твой папочка и мамочка. У а меня самая дорогая и любимая. Вот сейчас мы анализы просмотрим и все будет хорошо. И мы пойдем до дому. Это у меня самая лучшая и самая красивая. Вот, что ты третишь? Вот. А ну с плеча, ты что? Попугай, что ли? А ну иди гуляй! Иди гуляй! Шарлота! Шарлота! Иди гуляй! Боцман! Это ж не... Это простая операция! Завтра будешь петь, как в опере! О! Боцман, там да мы не одни! А какая кошечка! Да не трогай ты ее, не трогай! Не трогай ты ее! Она меня очень а кто? Да кто? С... А что с ней? Ой. Подразумевается в бешенстве. Типун тебе на язык. Она очень хорошая. Ты хорошая, понимаешь? хорошая. Ой, Шарлотта, хорошая. моя. А, Ой. а как ее зовут? Шарлота. Константин. Кто сюда сделал? И, и, я извиняюсь. А, а кто край? Я и боцман. Что за боцман больно Такого бы Боцман не я, боцман мой кот. Его кружаня мой притащил. Старой Николаевки на трамвае. Yeah. Такого маленького, пушисенького, пузико гладенького, yeah. Женщина маленькая, а пипишка такая махонькая, махонькая. И с этим, с ним этот жирный котяра. А я с вами, его недавно еще маленьким в подвале нашел. И что? Он там жил? Нет! Он теперь живет в подвале, а я с ним. А вот у меня шарлот. Она такая красивая. Ох, у нас такого выводка, вы понимаете? Она одна осталась. А те котята были очень дорогие. Ну, очень дорогие. Их потопили в коньяку. А одна... мой бы выжил! Какой -то... А у вас что с котом? Скотина. Бьет! С работы выгнали! Мебель! Все квартиры вынес! Жена моя от него ушла. Какой кошмар! Так да, понимаешь, меня до этого тоже был персидский кот. <как> Ничего не делал, только жрал и спал. Но пока спал, его и моль прахнула. Но зато имя было сладкое. Персиком звали. Персиком? Да. Какое красивое имя. Да а вы сладостой. знаете, а вы знаете, что сейчас модно называть котов депутатскими именами? Да. да. Правительственными? Да нет. Яны, Луцик, Тимошка! Звучит? Залитно. Ну еще можно витрен. А вот на моего Олега недавно собака напала. Какой кошмар? Да не может быть, чтобы мина глаза только белка отпустила, а знаете собака. Меня а шарлота молодец. Да я сам собак не люблю. Они кусаются, лают, блок имеют. Воду и ту служб. пьют. Какой кошмар. Да, брат, ты на не сушила. А у меня ж Босман. Моряк Моряк и того-то боится. Вот, к примеру, пока я сам верный в воду не залезу, ни в какую не сдвинется с места. Какой кошмар. А с прививками та же самая история. Да. Пока первый не в колюсь никуда не подается. Вот и теперь а. на кастрацию привел. О, поздравляю вас. вас. Да вас. Да, да, да. Маля. Самил. Сами лучше! Делать. А И вот мой что Алик, хотите? А вот мой малик может целую минуту на потолке висеть. Да ну, да! Когнешь! Да ну Показываю! А -а -а. Ух ты! Да, класс! Это, наверное, лесихолка! Ня, -а, Валериянка! Вот, видишь! Шарлота, какие хозяева у котов? А ты у меня. Самая красивая. Самая. О, самая любимая. Тима, я твой. Самый лучший. Э, папа! Вы, вы, вы лучше любите себя чем кошку. А кем вы тогда работаете? О, я? Да вы. Мы все за себя рассказали. Ой, я работаю переводчиком. А я перевожу, ты? я перевожу с китайского на молдавский. Ничего <рек> себе! А. Унди, унди, чвай-чвай-чвай. О, доктор, как наши анализы? Здравствуйте, здравствуйте анализы здравствуйте, ваших здравствуйте. подопечных уже готовы. Да. Ой, спасибо, спасибо. Я сочувствую вас. Не надо. Итак, кто у нас Шарлотта? Мы. <связываем> а <почему? связываем> Они, она. Она и мы. <связываем> <связываем> ну, хочу поздравить. У вашей Шарлотты никакой не бежит. У нее просто сезонная месяц Ой, как Господи! Спасибо! Будьте и здоровы! до свидания! До свидания! До свидания. молодец! Да! Молодец. да. Спасибо, Спасибо э, да кто у нас боцман? Ну, я и боцман! А мы, видно, да. а что вы и боцман. Кстати, футболка у вас прикольная. Вы знаете, а ваша операция отменяется. Доктор, ну почему же? Вы представляете? а ваш боцман оказался девочка. О, доктор! Вы не доктор, спасибо вам! Он не могли понять причину. Боцман, со мной! Как я счастлива! О, милый друг, а про вашего кота я вообще удивляюсь, как он до сих пор живой! Вы, представля... Вы представляете? А у него цирроз печени, камни в бочках увеличенная селезенка. Боже, ему осталось очень мало. Ему надо срочно, срочно в стационар. Я вас... Алекс, Катина, последний раз на тебя анализы дал. Все. Так это вы, молодой человек. вас оба, оба надо вести в стационар. Алекс,